Я бросил костер гнилое бревнышко, не досмотрел, что изнутри оно густо населено муравьями. Затрещало бревно, вывалили муравьи и в отчаянии забегали поверху и корежились, сгорая в пламени. Я зацепил бревнышко и откатил его на край. Теперь многие муравьи спасались, бежали на песок, на сосновые иглы, но странно, они не убегали от костра. Едва преодолев свой ужас, они заворачивали, кружились, и какая-то сила влекла их обратно к покинутой родине. И были многие такие, кто опять сбегали на горящее бревнышко, метались по нему и погибали там.